Вот мы добрались до Большого Гука. Самый высокий водопад. Красавчик. Самое забавное в сегодняшней прогулке — это перескакивание речушки то налево, то направо по камушкам. Но мы не ищем легких путей. Тут уже кто-то проложил. Тут не составляет труда. Сказала она и ногой залезла в воду. Кто-то картошку пытался запечь. Равлик Павлик пришел покушать. Или его подожгли сволочи. Походу подожгли. Нет, он же его это подгоревший. Вмешается. Ну, хватает умников. Не, он живой. Ну, где живой? Ну, красота. Свиньи. Вон, что лишают после себя свиньи. I'm gonna try to sit here.